Ленина и Сталина. Да. Еще до того, как я... Ну, Джугашвили, так скажем. Да. Шел он от дома к дому, в двери чужие стучал. Под старой дубовой пандурей нехитрый мотив звучал. На певе его и в песне, как солнечный луч чиста, жила великая правда, божественная мечта. Сердца, превращенные в камень, будил одинокий напев, дремавший в потемках пламень, взметался выше дерев. Но люди, забывшие Бога, хранящие в сердце тьму, вместо вина отраву налили в чашу ему. Сказали ему: будь проклят, чашу испей до дна, и песня твоя чужда нам, и правда твоя не нужна. Да, классное стихотворение. Будет бурное аплодисмент. Предлагаю тем стихотворением открыть клуб киевских сталинистов. Начинаем мы с чаепития. Да.